Где ваши агенты? Не знаю. Он заговорил, Абдульхей? Еще нет. Так ты ничего не добьешься. Приведи Гае. Пусть сделает ему укол. Хорошо, брат. Ты пойдешь к девушке в таком виде? Это мой внук, пусть его вернут. Его мать больше не в силах терпеть. Ты не хочешь, чтобы он возвращался? Он для меня умер. Его больше для меня нет. Ты хочешь, чтобы мы сделали эту работу и взяли деньги? Я тоже мать. Ни одна женщина, ни одна мать не заслуживает такого горя. Я не хочу никому быть должным. Возьми эти деньги. Дядя Мемдух, раз уж ты не хочешь быть ни перед кем в долгу, забери эти деньги. Если государство узнает об этом, ты будешь в долгу перед ним. Это мое государство. Если я совершил ошибку, я за это отвечу. Если государство совершило ошибку, я попытаюсь это исправить. В отличие от вас, я такими делами не занимаюсь. Тем более, не собираюсь опускаться до такого уровня. Дядя Мемдух, у тебя достаточно ума и сведений, чтобы говорить со мной о политике. И терпения мне хватит. Твой внук вернется к тебе. Спасибо. Поговори насчет внука Мемдуха. Скажи, что я приказала. Пусть возвращается домой. Почему Мемдух пришел с кейсом? Он принес деньги. Тогда почему он унес его обратно? Я не взяла их. Из-за этого у нас будут проблемы. Если организация об этом узнает, вас будут допрашивать. Организация ничего не понимает. Эти деньги ничто. Я заслужила доверие одной женщины. Она убедила свою семью. А семья убедила целый род. Раньше слово Мемдуха для них было законом. Но сейчас все иначе. Эра пропаганды оружия закончилась. Нам нужно узнать, где находится Самир и его люди. Сделаю все возможное. Но сразу предупреждаю, он будет сопротивляться. Сделай все необходимое. Если он не заговорит, можете его убить. Как только что-нибудь узнаете, позвоните. Не беспокойтесь. Дядя, как так можно? Разве мы можем просто взять и отдать 10 миллионов? Это мы легко отделались, Джибхер. Когда ты увлекался азартными играми, мы отдавали сотни миллионов. Почему ты снова об этом напоминаешь? За это я готов убить 100 миллионов человек. Ты лучше поешь. Поешь сливки, мед и забудь об этом. Дядя, 10 миллионов. Молодец, племянник. Закрывай, закрывай. Мемати уже пришел? Говорят, что пришел. Иди отнеси ему деньги и передай от меня привет. Как скажешь, дядя. Дядя, ради Аллаха, не делай этого. Джевхер, я тебе говорю про мед,
про сливки. Ах ты мой Дживхер. Больше ни о чем не хочу говорить. Имдад, может, хотя бы половину суммы отдадим фальшивыми деньгами? То есть, ты предлагаешь ему нарушить приказ своего дяди, да? Боже упаси. Я просто предлагаю сэкономить 5 миллионов. У тебя с головой не все в порядке. Заза здесь? Подожди. Дядя, пришли люди из организации, спрашивают тебя. Впустить? Кто именно из них пришел? Там есть женщина, ее имя похоже на твое. Пришел ее помощник. Я пойду узнаю, что ему надо. И не забудь захватить с собой нарды, Дживхер. Они тоже любят азартные игры. Зачем они пришли? Разве сейчас время цепляться ко мне? Ты же знаешь, что мне пришлось пережить из-за них. Проводи его ко мне, Имдад. Дживхер, скажи, пусть принесут мне кофе. Из-за тебя я сильно переел. Вы же меня уже допрашивали. Я прав? Ты случайно не ошибся? Ты должен нам 10 миллионов долларов. Дживхер, если ты опять играл в нарды, клянусь, я заставлю тебя съесть эти нарды. Дядя, тогда бы я застрелил своего противника. Тогда откуда взялся этот долг? Ты же должен Зюльфикару, мы заберем эти деньги. Дядя Зюлькиф держит при себе сборщиков дани? Когда отдашь деньги? Сейчас, прямо сейчас. Дживхер, позови Имдата, пусть придет. Дядя, я говорю, зови. Дядя, когда это мы давали деньги организации? Имдат. Слушаю, дядя. Кто ты такой, чтобы вымогать у нас деньги? Дживхер, убери пистолет сейчас же. Имдат, отдай деньги их владельцу. Давай. Передай большой привет госпоже Лале и дядю Зюлькифу. Что-нибудь еще? Будь здоров. Будь осторожен, не спеши. Ты еще молод. Не потеряй, дядя. Пусти мне пулю в голову. Я этого не вынесу. Ты совсем глупый. Сам Аллах мне благоволит. О, Всевышний, даже если бы я молил тебя об этом, не вышло бы все так удачно. Мы отдали им 10 миллионов. Чему ты радуешься? Сынок, это деньги Зульфикара, а не мои. Если Миматти услышит, что Зюлькиф работает на организацию, что тогда будет? Представь. Верно, дядя. Как Зюльфикар мог так глупо поступить? Одним выстрелом мы убили сразу 2 зайцев. Не морочь мне голову пустыми разговорами, Дживхер. Раньше старейшины говорили, если не можешь одним выстрелом убить сразу 2 зайцев, то вообще не бери в руки оружие. Это и в будущем сыграет нам на руку.